зло, на какой ты стороне, добро или зло, что бы мы ни сделали, вас не вернуть, и на всех один лишь путь. Кто, если не я, если не ты, сделает первый шаг для своей страны? Кто, если не мы, скажет сейчас, мы не хотим войны, мы объявляем мир. Мы с тобой так молоды, нам и решать, строить мир по-новому и не воевать. Впереди история целой страны, я хочу спокойно жить, а ты? В новом тысячелетии будем жить без врагов и держаться за руки лучше тысячи слов. Выше примирения истины нет, мы готовы дать ответ. Кто, если не я, если не ты, сделает первый шаг для своей страны? Обратите внимание, настало время искать пути для понимания. На все один ответ, другого способа нет. Вражда дорога в никуда, и только мир свет. Блуждая мыслями, мы ищем истину. Война не выход, и для нас она немыслима. Еще не поздно снова возводить мосты. Это наш выбор, какой сделаешь ты? Мы режем ветки кукловода, это наша свобода. И в этом климате мы сделаем свою погоду. Мы оторвемся от телека, начнем говорить. Страны не мы, больше нет, наша очередь жить. Один мир, одна любовь, правда тоже одна. Холода закончились, наступает весна. Время стать собой, время важных слов. Мы объявляем мир, а ты готов? Ты готов, ты готов, ты готов, ты готов. Кто, если не мы? Праздник День Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога свет им бабушки глядят. Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Кино идет, воюет взвод, далекий год, на плёнке старой нелегкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны, пожары, счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее, от ран обид. Земля дрожит, тепло души, ее согреем, и все о той весне. Я во сне пришел рассвет и мир улыбнулся, чтоб юга отмела, чтоб небо расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю, пусть берегут любовь и вера, что больше их пришло живых и рядовых, и офицеров придут весной, как прадед мой, и
Праздник. Праздник мира в стране и весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшиеся семьи с войны. В этот праздник мы чествуем деда, засветивших родную страну, подарившим народу победу и вернувшим на мир и весну.
что такое День Победы. Это утренний парад. Едут танки и ракеты. Марширует твой солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, посыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны.